Ивановна Борисова. Красивая решетка. Сказала мама: подойди. Я подошел поближе. Сказала мама: погляди. И я сказал: ну, вижу. Сказала мама: глупый ты, пока еще сынище. Решетка дивной красоты. Второй такой не сыщешь. А я сказал: простой забор, хоть и высокий, правда. Сказала мама: вот позор. И мы пошли обратно. Потом я ел, гулял опять, играл с соседским Петей. И, наконец, улегся спать при выключенном свете. И тут, как будто наяву, я вдруг увидел четко листву, решетку и Неву. Красивая решетка.